У нас BMW X5 на осмотре подвески. Давайте посмотрим наличие люфтов. Беспокоят стуки, непонятные откуда. Сейчас мы их найдем. По стабилизатору вопросов нет. Так, смотрим рычаги. Нижний рычаг, поперечный правый. Люфтит. Тут два варианта. Либо ставить другой новый, либо приехать к нам, и мы их восстанавливаем. Так, левый смотрим. Нет, левый в порядке.